Доброго времени суток, дорогие друзья, представители знака Близнецы. Итак, каким будет ваш ветер перемен в 2020 году? Какие изменения, основные изменения произойдут в вашей жизни? Итак, Таро ночи поможет нам это узнать. Итак, друзья, ваш ветер перемен. Ну вот первое, что хочу сказать, что 2020 год увенчается выходом из плена обстоятельств, отношений тяжелых, каких-то старых запутанных ситуаций. У кого-то получится выйти, ну, из роли жертвы, что ли, когда вам приходилось вот кому-то подчиняться, и позволять вмешиваться в ваши дела, в вашу личную жизнь, в ваш бизнес. И еще это год восстановления сил физических, моральных, душевных. Вы сможете победить любых драконов, внутренних драконов, как страх, комплексы, какое-то неудовлетворение от жизни. Также вы сможете одолеть своих врагов и недоброжелателей, победить в судах, в спорах, в конфликтах и вообще восстановить справедливость и честь. Но вот выделю, пожалуй, самое ключевое событие, опираясь на карту Король Пентаклей вот в центре. Что это может быть? Это приход к полной независимости. И прежде всего финансовой независимости. Для кого-то это будет обретение собственного жилья, а для кого-то кто-то сможет обрести все необходимые материальные блага. Ну, например, благодаря становлению как профессионала, как бизнесмена. В общем, поработать придется, друзья. Все-таки меченосные карты здесь не зря выпали. Но я опираюсь на рыцаря мечей. Для меня он как представитель воздушной стихии. И даже в большей степени я отдаю рыцаря мечей знаку Близнецы. Поэтому все ваши усилия, они будут, и они будут не зря, они будут вознаграждены. Этот рыцарь мечей показывает, что вам все по плечу. Главное – это уверенность в себе и знание своей цели. И еще добавлю такую вещь. Для многих этот год будет годом изменения личности. У вас могут появиться такие качества, как прагматичность, расчетливость, целеустремленность. Либо у кого, если они изначально были, но в этом году вы сможете их усилить. Вот таким образом. Ну, в общем, 2020 год – это год большого рывка для вас, друзья.
Я бы даже так сказала, 2020 год– это ваш личный крестовый поход в светлое будущее. Вот так. Так что, дорогие мои близнецы, от всего сердца я вам желаю исполнения ваших желаний. Приходите к своей цели, будьте свободными, независимыми, сильными духом. И я с вами ненадолго прощаюсь. И пока-пока.